أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к Богу, проявилось в бесчисленных событиях. Более того, каждое его действие и каждое событие свидетельствует о том, что в его сердце всегда бурлило целое море любви к Всевышнему Аллаху. Одно из таких проявлений мы видим в битве при Ухуде, где его любовь к Всевышнему Аллаху выражалась в необычайной, уникальной и поразительной тоске и страдании. В хадисе сообщается, что Хазрат Бара ибн Азиб, да будет доволен им Аллах, повествует: в день битвы при Ухуде мы сошлись в сражении с многобожниками. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил отряд лучников и поставил предводителем над ними Хазрата Абдуллу, строго наказав им: «Не покидайте своего места. Даже если увидите, что мы одержали над ними верх, не сходите. И если увидите, что они одолели нас, все равно не приходите к нам на помощь». То есть при победе и при поражении вы не должны оставлять свое место. Кульминация этого события ясно показывает, с каким пылом проявлялась в нем божественная любовь. Повествующий продолжает: «Когда произошло столкновение, враг обратился в бегство, и я увидел, как женщины-многобожницы бежали в сторону гор. Они подняли свои одежды до голеней так, что стали видны их украшения на ногах. Тогда мусульмане из группы лучников стали говорить: «Добыча! Добыча!» Хазрат Абдулла удерживал их, то есть удерживал свою группу и говорил: «Поистине, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, строго наказал мне, чтобы вы не покидали своего места, но они не послушались его». Когда они оставили ущелье и направились к сбору трофеев, Всевышний Аллах отвернулся от этих мусульман. То есть, когда люди покинули ущелье и занялись сбором добычи, Всевышний Аллах отвратил от них свою помощь. Сражение приняло иной оборот, враг вновь атаковал, и 70 мусульман были убиты. Рассказывает, что в это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе со своими сподвижниками укрылся у подножия горы. Тогда Абу Суфьян поднялся на возвышенность и крикнул: «Есть ли среди людей Мухаммад?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не отвечайте ему». Затем он сказал: «Есть ли среди них сын Ибн Абу Кухафы?» И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вновь сказал: «Не отвечайте». Потом он спросил: «Есть ли среди них Ибн Аль-Хаттаб Умар?» Когда ответа не последовало, Абу Суфьян сказал: «Все они убиты. Если бы они были живы, то обязательно ответили бы». Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, не смог сдержаться и громко сказал: «О враг Аллаха, ты солгал! Аллах сохранил живым того, кто унизит тебя». Тогда Абу Суфьян выкрикнул: «Да возвысится Хубал!» Услышав это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел в волнение и сказал: «Ответьте ему». Сподвижники спросили: «Что нам сказать?» Он ответил: «Скажите: Аллах Всевышний и славный».
साहबा ने अर्ज किया हम क्या जवाब दें आपने फरमाया कहो अल्लाह Затем Абу Суфьян сказал: «У нас есть уза, а у вас нет узы». हमारे लिए उज़ा है और Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ответьте ему». Сподвижники спросили: «Что сказать?» Он, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Скажите: Аллах наш покровитель, а у вас нет покровителя». То есть, когда встал вопрос чести Всевышнего Аллаха и любви к Нему, он, мир ему и благословение Аллаха, не проявил никакой заботы о собственной безопасности. Он сразу повелел сподвижникам ответить. Однако до этого он не хотел отвечать, руководствуясь мудростью. इसका जवाब दो По этому поводу Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, писал: इसके बारे में те сподвижники, которые находились вокруг посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и которые под натиском неверующих были оттеснены назад, как только враг отступил, вновь собрались вокруг посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. То есть сподвижники снова окружили его благословенное тело и подняли его, поскольку он упал, потеряв сознание. साहबा जमा हो गए आपके जिस्म मुबारक Один из сподвижников, Убайд ибн аль-Джарах, своими зубами с силой вытащил металлическое кольцо, вонзившееся в голову посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из-за чего у него сломались 2 зуба. Спустя некоторое время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел в сознание. Он потерял его из-за полученных ран, как я уже упоминал об этом. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очнулся, сподвижники разослали людей во все стороны поля битвы с вестью о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, жив, и чтобы все собирались. सब आ जाए ये मशहूर कर दिया दुश्मन ने नाउज़ Враги же распространили слух, упаси Аллах, будто он был убит. Рассеявшееся войско мусульман стало снова собираться. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повел их к подножью горы. Когда остатки войска выстроились у подножия горы, Абу Суфьян громко закричал: «Мы убили Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не стал отвечать на его слова, чтобы враг, узнав истинное положение дел, не предпринял новое нападение. Ведь если бы враг понял, что мусульмане не погибли, а лишь ранены, он мог бы решить, что раненые не смогут выдержать повторную атаку и вновь напасть на них. बल्कि जख्मी हुए हैं और चूंकि मुसलमान जख्मी हालत में हैं इसलिए वो दोबारा हमला बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे और जख्मी मुसलमान फिर Когда со стороны исламского войска не последовало никакого ответа, Абу Суфьян уверился в правильности своего предположения. Тогда он громко крикнул: «Мы убили и Абу Бакра». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел и Абу Бакру не отвечать. Затем Абу Суфьян крикнул: «Мы убили и Умара». Хазрат Умар, человек очень пылкий, хотел ответить ему и сказать, что по милости Аллаха они живы и готовы противостоять врагу, однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, запретил ему, сказав: «Не подвергайте мусульман опасности и храните молчание. Сейчас мы в состоянии слабости, если он внезапно нападет, ущерб может быть еще больше». कि मुसलमानों को तकलीफ में मत डालो और खामोश रहो Тогда неверующие окончательно уверились, что они убили и основателя ислама, и его правое и левое крыло. Абу Суфьян и его спутники в радости закричали: «Возвысился Хубал! Возвысился Хубал, который сегодня положил конец исламу!» इस पर अबू सुफियान और उसके साथियों ने खुशी से नारा लगाया Тот самый посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который до этого призывал к молчанию при объявлении о своей смерти, о смерти Хазрата Абу Бакра и Хазрата Умара, чтобы неверующие не вернулись и не напали вновь на горстку раненых мусульман и убить их. Теперь, когда встал вопрос чести единого Бога, и на поле битвы был провозглашен лозунг ширка, предания Аллаху сотоварищей, его душа не смогла сдержаться. का लश्कर टूट कर हमला कर दे और मुट्ठी भर मुसलमान उनके हाथों शहीद Он с великим пылом посмотрел на сподвижников и сказал: «Почему вы не отвечаете?» Сподвижники сказали: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что нам сказать?» आपने नाहे जो Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: तुम लोग जवाब क्यों नहीं देते «Скажите: Аллах Всевышний и Превознесенный. Аллах Всевышний и Превознесенный. Вы лжете, утверждая, что возвысился Хубал. Возвышен лишь Всевышний Аллах, единый, не имеющий сотоварищей. Возвышена только Его слава, а не Хубала». और इस तरह आप Так он донес до врагов весть о том, что он жив. दुश्मनों तक पहुंचा दी इस दुलेराना और बहादुर
Влияние этого смелого и отважного ответа на войско неверующих было столь сильным, что несмотря на то, что их надежды были разрушены этими словами, и несмотря на то, что перед ними стояла лишь горстка раненых мусульман, которых с точки зрения материальных законов можно было легко уничтожить, они не осмелились на повторное нападение. Ограничившись радостью по поводу той победы, которая им досталась, они вернулись в Мекку. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не допускал даже тени ширка в своей любви к Всевышнему Аллаху. В одном из хадисов сообщается со слов Хазрата Ибн Аббаса, что один человек сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Как пожелает Аллах и как пожелаешь ты?» На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Ты приравнял меня к Аллаху? Напротив, говори, как пожелает один лишь Аллах». Даже малейшего намека на ширк быть не должно. Некоторые люди допускают подобные выражения, говоря: «Если пожелает Аллах и если пожелаешь ты». Да, допустимо сказать: «Если пожелает Аллах и если будет Его милость и если будет Его благословение». В пределах мольбы это допустимо. Но выражение «если ты пожелаешь» неправильно, потому что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, строго не одобрял этого. Кроме того, его постоянно беспокоила мысль о том, чтобы люди не превратили могилы в места поклонения. Но, к сожалению, сегодня поступают прямо противоположным образом. Я уже упоминал об этом ранее. Мусульмане приходят к могилам своих пиров и так называемых святых, поклоняются там, совершают земные поклоны, тогда как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, запретил превращать могилы в мечети. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время той болезни, от которой он скончался, то есть в свои последние мгновения жизни, сказал: «Да проклянет Аллах иудеев и христиан, они превратили могилы своих пророков в места поклонения». Хазрат Айша сказала: «Если бы он не сказал этого, его могила была бы оставлена открытой, но я боялась, что ее превратят в мечеть, поэтому ее не оставили открытой, чтобы она не стала местом поклонения». В наши дни государство устроило вокруг этого места особые ограждения, решетки и стены, чтобы не проявлялось никакого ширка. По крайней мере, в этом они поступили правильно, поскольку к такому ширку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, питал сильнейшее отвращение. В разъяснении единобожия Всевышнего Аллаха приводится и такой хадис. Со слов Хазрата Ибн Убая ибн Кааба сообщается, что многобожники сказали посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Сообщи нам родословную твоего владыки». Тогда Всевышний Аллах ниспослал слова: «Скажи, Он Аллах единый, Аллах ни в ком не нуждающийся, в котором нуждаются все. Он не родил и не рожден Он, и нет никого равного Ему». То есть Всевышний Аллах един и независим, Он не родил и не был рожден, потому что все сотворенное обязательно умирает, и все, что умирает, имеет наследника. А Аллах Всемогущий не умирает, у Него нет наследника и нет равного Ему. Повествующий говорит: у Него нет подобия, нет равного и нет никого похожего на Него. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не упускал ни одного случая, чтобы не упомянуть единобожие Всевышнего Аллаха. Из каждого его слова источалась любовь к Всевышнему Аллаху. В любой ситуации, когда он говорил, каждое его слово свидетельствовало о том, что любовь к Всевышнему Аллаху переполняла его сердце. Более того, его сердце было полностью наполнено этой любовью, и не было в нем ничего иного. Хазрат Зайд ибн Халид аль-Джухани, да будет доволен им Аллах, сообщает: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил с нами утреннюю молитву в Худайбии после ночного дождя. Завершив молитву, он обратился к людям и сказал: «Знаете ли вы, что сказал ваш владыка, всемогущий и великий? Всевышний Аллах знает состояние сердец.
какие мысли возникают у людей при виде дождя, все это стало известно Всевышнему Аллаху, и Всевышний Аллах сообщил об этом посланнику, мир ему и благословение Аллаха. Люди ответили: Аллах и его посланник знают лучшее. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: Всевышний Аллах изрекает: некоторые из моих рабов встретили утро верующими в меня, а некоторые отвергающими меня. То есть, увидев ночной дождь, одни стали верующими, а другие отвергающими. Тот, кто сказал: нас напоили дождем по милости Аллаха и по его благодати, уверовал в меня и отверг звезды. А тот, кто сказал: дождь пошел из-за такой-то звезды, отверг меня и уверовал в звезду. В те времена существовало поклонение звездам, а уровень духовного воспитания у многих был низким. Немало людей, будучи многобожниками, лишь недавно вошли в ислам, поэтому некоторые говорили: «Сегодня дождь пошел из-за такой-то звезды». Одним словом, тот, кто сказал, что дождь пошел из-за звезд, стал отвергающим Всевышнего Аллаха и уверовавшим в звезды. Тем самым Всевышний Аллах как бы наставил: «О Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, как ты сам обладаешь полным осознанием единства Аллаха, так разъясни и своим верующим, с какой тонкостью и глубиной во всех делах следует признавать единство Аллаха и Его любовь, и с какой искренней глубиной сердца должны верить в это». Сообщается от Хазрата Джабира, да будет доволен им Аллах, что к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел один человек и спросил: «О посланник Аллаха, какие две вещи делают обязательными рай и ад?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Тот, кто умрет, не предавая Аллаху сотоварищей, войдет в рай, а тот, кто умрет, предавая Аллаху сотоварищей, войдет в огонь». И сегодня этого ответа достаточно для каждого вопрошающего, чтобы понять, что такое ширк, как об этом сказал и Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Полагаться на средства, полагаться на самого себя, полагаться на свои способности, на свое богатство, на свой род и племя, на своих детей, словом, на любую вещь, на которую человек опирается, не ставя Всевышнего Аллаха на первое место и не упоминая имени Всевышнего Аллаха, значит впадать в ширк. Поэтому нам следует с такой тонкостью постоянно проверять себя, чтобы уберечься от ширка, поступать согласно этому и взращивать в сердце любовь к Всевышнему Аллаху. Далее, еще с большей глубиной в одном месте это разъясняется так. Махмуд ибн Лябид сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Больше всего я боюсь для вас малого ширка». Сподвижники спросили: «О посланник Аллаха, что такое малый ширк?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Рия, показуха. В судный день Всевышний Аллах скажет: ступайте к тем, ради кого вы в мирской жизни сделали показуху, и посмотрите, найдете ли вы у них какую-либо награду. Вы совершали дела на показ людям, вот у них и требуйте вознаграждения». Итак, показуха и лицемерие, то есть искусственное благочестие и притворство ради людей, крайне ненавистны Всевышнему Аллаху, потому что такие дела совершаются не для того, чтобы угодить Всевышнему Аллаху, а ради того, чтобы понравиться людям. С какой глубиной и нам следует анализировать свои поступки, ибо в будущей жизни никакие внешние средства не принесут пользы. Полезным будет лишь милость Всевышнего Аллаха, а также следование сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, послушание ему и искреннее следование за ним. Именно это и возлюбил Всевышний Аллах. Ведь Всевышний Аллах сам сказал: «Следуйте за мной, и Аллах полюбит вас». Далее в одном из хадисов сообщается от Хазрата Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Аллах Всемогущий взял на себя обязательство в отношении того, кто вступает на его путь, либо он вернет его с наградой или с трофеями, которые он приобретет, либо введет его в рай». То есть, либо будет победа, либо, если он примет мученическую смерть, он войдет в рай, при условии, что на путь джихада его вывела вера в Аллаха и подтверждение истинности его посланников. Условие здесь – крепкая вера, искреннее следование за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха,
и верность завету. И далее посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если бы не опасение обременить мою общину, я выходил бы с каждым военным отрядом. Поистине, я желаю быть убитым на пути Аллаха, затем быть оживленным, затем снова быть убитым, затем снова оживленным и снова быть убитым». Так посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выразил свое сокровенное желание. В комментарии к этому хадису Хазрат Саид Вайлилуллах Шах Сахиб пишет, что слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, «если бы не опасение обременить мою общину», означают следующее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, хорошо знал по опыту, с каким стремлением сподвижники желали следовать за ним. Большинство из них жаждало подражать ему и действительно делало это. В его прекрасном примере была столь сильная притягательность и воздействие, что сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершая деяния, учитывал положение своей общины, чтобы его пример не стал для них чрезмерным бременем. То есть, если бы он сделал все обязательным, община оказалась бы в затруднении. Поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, иногда воздерживался, говоря: «Я не делаю этого, чтобы вы не оказались в затруднительном положении». Далее Саид Валиуллах Шах Сахиб пишет, что у него, мир ему и благословение Аллаха, была глубокая, пламенная любовь к Всевышнему Аллаху, настолько, что даже противники говорили о нем словами: «Он влюблен в своего владыку». Но вместе с этой любовью у него было и самообладание, и разум ни на миг не оставлял его. В этом урок для тех, кто в своих поступках впадает в крайности. Слепо следовать за эмоциями – это не признак совершенства веры и не высшая форма благочестия. Некоторые говорят: «У нас есть ревность, мы должны делать то и это». Но Всевышний Аллах любит умеренность, и совершенство благочестия заключается в соблюдении золотой середины, потому что именно в этом требуется борьба с собственным нафсом. Здесь и есть борьба с собой и любовь к Всевышнему Аллаху, и действовать нужно, учитывая их. Нельзя идти вслепую. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, установив своим примером ясный путь, показал нам такой образ жизни, в котором есть высшая степень любви к Всевышнему Аллаху, высшая степень самопожертвования и стремления, но вместе с тем разумность и умеренность. И все это потому, что именно так повелел сам Всевышний Аллах. В одном из хадисов сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, крайне не одобрял обращение за помощью к многобожникам. Его благодарная супруга Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выступил в направлении Бадра. Когда он достиг местности Харатуль-Вабра, место примерно в 3 милях к западу от Медины, он встретил человека, известного своей храбростью и отвагой. Это был очень смелый человек. Когда сподвижники Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидели его, они очень обрадовались, полагая, что он пришел и примет участие в сражении вместе с ними. Когда этот человек подошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сказал: «Я пришел, чтобы пойти с тобой, получить свою долю и помочь тебе». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его: «Веришь ли ты в Аллаха и его посланника?» Тот ответил: «Нет». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Возвращайся, ибо я не принимаю помощь от многобожника». Хазрат Айша повествует, что тот человек ушел, но затем, когда они достигли Шарджа, дерева в местности Зуль-Хулайфа, находившегося примерно в 7 милях от Медины, где посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, надевал их храм, этот человек вновь пришел к нему и повторил свои слова. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил ему так же, как и в первый раз: «Возвращайся, ибо я не принимаю помощь от многобожника». Затем он снова ушел, и затем он встретил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в местности Байза, месте за Зуль-Хулайфой, между Меккой и Мединой. И там посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вновь спросил его: «Веришь ли ты в Аллаха и его посланника?» На этот раз тот ответил: «Да». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Теперь ты можешь пойти с нами». Таким образом, какими бы ни были обстоятельства, любовь к Всевышнему Аллаху и ревность за его религию не позволяют обращаться за помощью к многобожнику, особенно в деле, которое совершается исключительно ради довольства Всевышнего Аллаха и ради его религии.
मुस्लिम माऊद फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखो, कैसी मार्फत थी, कैसी एहतियात थी, किस तरह खुदा ताला से खाइफ रहते थे, और बावजूद इसके कि तमाम इंसानों से ज़्यादा आप कामिल थे। Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: «Посмотрите, какой глубокой была проницательность посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, какой осторожностью он обладал, как он страшился Всевышнего Аллаха. Несмотря на то, что он был самым совершенным из людей, чистым от всякого греха, несмотря на его святость и чистоту, и то, что Всевышний Аллах был его хранителем и покровителем. Тем не менее, его состояние было таким, что он постоянно пребывал в страхе перед Всевышним Аллахом, совершал одно доброе дело за другим, исполнял самые высокие и совершенные деяния. О грехе не могло быть и речи, даже намека на него не существовало. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, непрестанно совершал высочайшие дела и постоянно был занят поклонением Всевышнему Аллаху. И все же, несмотря на это, он испытывал глубокий страх перед Ним. Со своей стороны он проявлял предельную осторожность, но когда взирал на величие и самодостаточность Всевышнего Аллаха, то в его присутствии отказывался от опоры на свои деяния и прибегал к истихфару, просил прощения. И когда представлялась возможность, совершал покаяние. Хазрат Абу Хурайра сообщает: «Я слышал, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: „Клянусь Аллахом, поистине я прошу у Аллаха прощения и обращаюсь к Нему с покаянием более 70 раз в день“». Этот хадис приводится в Сахих Аль-Бухари. Слово 70 в арабском языке часто используется в значении множества, то есть бесчисленное количество раз. Таково было его состояние любви к Всевышнему Аллаху. В любой ситуации его благословенный язык был омыт поминанием Всевышнего Аллаха. Хазрат Айша сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во всех состояниях поминал Всевышнего Аллаха. Как указывал и Хазрат обетованный реформатор, и как подтверждается хадисами, его язык всегда был занят зикром. Хазрат Самра ибн Джандаб сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «4 выражения превосходят всякую речь. С какого бы из них ты ни начал, в этом нет вреда. Они самые лучшие и самые благословенные». Это первое — Субханаллах, пречист Аллах. Второе — Альхамдулиллях, вся хвала принадлежит Аллаху. Третье — Ля иляха иляллах, нет божества, кроме Аллаха. Четвертое — Аллаху Акбар, Аллах велик. Если эти слова постоянно присутствуют в сознании человека, и он помнит о них всегда, во время речи или работы, в них заключено лишь благословение. Также Хазрат Абдулла ибн Буср сообщает, что один бедуин сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Предписания ислама и добрые дела стали для меня слишком многочисленными». Он попросил указать ему такое дело, за которое он мог бы крепко держаться и выполнять его чаще всего. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Пусть твой язык постоянно будет влажным от поминания Аллаха». В другом хадисе от Хазрата Джабира, да будет доволен им Аллах, сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Самое лучшее поминание — ля иляха иляллах, а самая лучшая мольба — альхамдулиллях». И еще в одном хадисе Хазрат Абу Умама сообщает, что посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было предложено со стороны Всевышнего Аллаха сделать для него долину Бадха, то есть Мекку, долиной из золота. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О мой владыка, пусть будет так, что один день я буду сыт, а другой голоден. Когда я буду голоден, я буду смиренно взывать к тебе и поминать тебя, а когда буду сыт, буду воздавать тебе хвалу и благодарность. То есть мне не нужно это, мне нужно лишь то, чтобы я всегда поминал тебя. Если золота и богатства станет слишком много, есть опасения, что тебя перестанут поминать».
Хазрат обетованный Мессия мир ему говорил, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, терпел в отношении себя стесненность и трудности, и если его положение иногда было скромным в материальном смысле, то это было не потому, что Всевышний Аллах не даровал ему. Напротив, Всевышний Аллах даровал ему в изобилии. Однако из любви к Всевышнему Аллаху и ради его постоянного поминания он сознательно избрал жизнь простоты и скромности. При этом нельзя сказать, что он отвергал блага, он ел хорошо приготовленную пищу, пользовался дарами и при этом воздавал благодарность Всевышнему Аллаху. Также в одном из хадисов сообщается со слов Хазрата Абу Бакра, что когда у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, случалось нечто радостное или ему приносили благую весть, он сразу же падал ниц в земном поклоне, воздавая благодарность Всевышнему Аллаху. Вся благодарность принадлежит лишь Аллаху, и требование любви и хвалы к Нему состоит в том, чтобы немедленно склониться перед Ним и поблагодарить Его. Хазрат Бара ибн Азиб сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Когда вы ложитесь в постель, совершите омовение так же, как вы совершаете омовение для молитвы. Затем лягте на правый бок и произнесите мольбу, перевод которой следующий: «О Аллах, я вверяю Тебе свою душу, передаю Тебе все свои дела, опираюсь на Тебя, испытывая перед Тобой и страх, и любовь. Нет убежища и нет спасения, кроме как у Тебя. Я уверовал в книгу, которую Ты ниспослал, и в пророка, которого Ты послал». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если ты умрешь в эту ночь, то умрешь в естественной вере. Пусть эти слова станут твоими последними словами», — добавил он. Повествующий говорит: «Я сказал: я выучу эти слова», и, повторяя, произнес: «И в твоего посланника, которого ты послал». На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нет, говори: и в твоего пророка, которого ты послал». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никогда не был обеспечен в отношении смерти. Страх перед Всевышним Аллахом настолько преобладал в нем, что каждый день он ложился спать с мыслью: возможно, именно сегодня придет смерть и придется предстать пред Всевышним Аллахом. Поэтому он жил как путник, который думает: поезд вот-вот тронется. Такой человек не ввязывается в дела, которые трудно оставить. Он все время готов к отправлению. Так и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всегда был готов предстать перед своим возлюбленным. Каждый прожитый миг он считал проявлением милости Всевышнего Аллаха и постоянно помнил о смерти. Хазрат Хузайфа, да будет доволен им Аллах, сообщает, что у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была привычка. Когда он ложился спать, он клал руку под щеку и говорил: «О мой владыка, моя смерть и моя жизнь во имя Твое». А когда он просыпался, он то говорил: «Хвала Аллаху, который оживил нас после того, как умертвил, и к Нему возвращение». Из этого ясно, что каждую ночь, ложась спать, он словно подводил итог своей жизни и обращался к Всевышнему Аллаху с мольбой: «Даже если я умру, пусть моя жизнь будет ради Тебя». А просыпаясь, он благодарил Аллаха за то, что по Его милости ему вновь была дарована жизнь и продлен срок. Как первая мольба свидетельствует о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, постоянно помнил о смерти, так и эта мольба служит тому подтверждением. Есть и еще одна мольба, показывающая, что он воспринимал каждый миг своей жизни как последний и перед сном окончательно передавал свое дело своему владыке, будучи готовым к любому изменению. Хазрат Бара ибн Азиб сообщает, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ложился в постель, он ложился на правый бок и говорил: «О мой владыка, я вверяю Тебе свою душу, полностью обращаюсь к Тебе, передаю Тебе свое дело и укрываюсь в Твоей защите». «Я надеюсь на Твою милость и боюсь Твоего величия и Твоей самодостаточности. Нет убежища от Твоего гнева и нет спасения, кроме как у Тебя. Я уверовал в книгу, которую Ты ниспослал, и в посланника, которого Ты отправил». Этой мольбе посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, научил нас и сам строго придерживался ее. Хазрат обетованный реформатор писал, что люди, закрывая свои лавки, подводят счет, но ложась спать, не ведут свой счет перед Аллахом. Они не задумываются об этом.
И как же возвышен был тот человек, который с утра до вечера исполнял свои обязанности перед Всевышним Аллахом, и не только сам исполняя их, но и наблюдая за тысячами других, исполняют ли они свои обязанности, и все же ночью перед сном, закрывая глаза на все свои труды и поклонения, вставал перед своим владыкой с глубочайшим смирением, словно он не совершил ни одного дела. एक और दुआ भी है, आप अपनी ज़िंदगी की हर घड़ी को आखिरी घड़ी जानते थे और जब आप सोने लगते तो अपने रब से अपने मामले का फैसला कर लेते, गोया हर एक तगय्युर के लिए तैयार हो जाते। चुनांचे हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत है, वो फरमाते हैं कि नबी Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не засыпал до тех пор, пока полностью не вверял свою душу Аллаху, не отрекался от своего мирского и не отдавал себя целиком в его руки. В одном из хадисов сообщается, что Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, повествует. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Сидеть с теми, кто поминает Аллаха с утренней молитвы до восхода солнца, для меня более любимо, чем освобождение 4 рабов из потомков Исмаила. И сидеть с теми, кто поминает Аллаха с послеполуденной молитвы Аср до захода солнца, для меня более любимо, чем освобождение 4 рабов». По причине любви к Всевышнему Аллаху, любовь к тем, кто любит Всевышнего Аллаха и поминает Его, была для него выше любви даже к родственникам и близким из потомков Исмаила. Потерю всего остального можно вынести, но разлуку с поминанием Всевышнего Аллаха вынести невозможно. Как возможно, чтобы там, где поминают Всевышнего Аллаха и говорят о любви к Нему, я оставался в стороне от этого собрания? О Аллах! Аллах! Как же велика степень божественной любви! Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, порождал ее в людях и сам достиг в ней высочайшего предела. Затем, наставляя своих последователей быть постоянно погруженными в любовь к Всевышнему Аллаху и Его поминания, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Самое любимое деяние у Аллаха – это когда смерть застанет тебя в таком состоянии, что твой язык будет влажным от поминания Его». В другом хадисе сообщается, что Хазрат Абу ад-Дарда, да будет доволен им Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не указать ли мне вам на такое деяние, которое является наилучшим, самым чистым у вашего владыки, больше всего возвышает ваши степени, лучше для вас, чем расходование золота и серебра, и даже лучше, чем то, чтобы вы встретили врага? Вы бы рубили им головы, а они рубили бы вам головы». То есть даже лучше сражения с врагом, войны и кровопролития, которые вы называете джихадом. Однако сегодняшние мусульмане считают такой джихад лучшим. Сподвижники, да будет доволен ими Аллах, сказали: «Конечно, укажите». И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Это поминание Аллаха. Поминайте Аллаха. Это джихад, превосходящий все другие джихады». Противники обвиняют мусульман в джихаде, в то время как мусульмане были научены поминанию Аллаха, такому превосходному джихаду. Также Хазрат Муаз ибн Джабаль, да будет доволен им Аллах, сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нет ничего, что спасало бы от наказания Аллаха больше, чем поминание Аллаха. Когда есть поминание Аллаха, Он избавляет человека от многих бед и наказаний». По причине любви к Всевышнему Аллаху, постоянное поминание Аллаха было для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, самым любимым делом. Так в хадисе передается, что Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сообщает: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если я скажу Субхан Аллах, пречист Аллах, Альхамдулиллях, вся хвала принадлежит Аллаху, Ля иляха илля Аллах, нет божества достойного поклонения, кроме Аллаха, и Аллаху Акбар, Аллах величайший, то это для меня любимее всего того, над чем восходит солнце».
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह का जिक्र करो, ये सब जिहादों से बढ़कर जिहाद है। मुसलमानों पर भी इल्ज़ाम लगाया जाता है, तो तालीम तो ये है। Именно это чувство божественной любви было таким, что даже в последние мгновения жизни на благословенных устах посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было имя его истинного возлюбленного. По этой причине Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, будучи в здравии, говорил: «Ни один пророк не умирает до тех пор, пока ему не будет показано его место в раю, после чего ему предоставляется выбор». Когда же приблизилось время кончины посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повествует Хазрат Айша, и его благословенная голова покоилась на моем бедре, он потерял сознание, затем пришел в себя, поднял взор к потолку дома и произнес: «Аллахума ар-Рафик аль-Аля, о Аллах, к Всевышнему другу». Тогда я поняла, что он больше не оставляет нам выбора и, по всей видимости, направляется к Аллаху. Я осознала, что это именно то, о чем он говорил нам раньше, находясь в здравии, что пророку в последний момент предоставляется выбор, и что теперь он говорит: «Я направляюсь к Аллаху». Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, сообщает, что последними словами посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были «Аллахума ар-Рафик аль-Аля». В другом месте Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: «Среди милости Всевышнего Аллаха ко мне было то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скончался в моем доме в мой день между моей грудью и ключицей, и что Всевышний Аллах соединил в момент его смерти мою слюну с его слюной». Она говорит, что Абдурахман вошел к ней, держа в руке мисвак, в то время как она поддерживала посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. По ее словам, она заметила, что он смотрит на мисвак, и она знала, что он любил пользоваться им. Она спросила: «Принести ли его тебе?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, кивнул ей в знак согласия. Она подала ему мисвак, но он оказался твердым. Она спросила: «Размягчить ли его для тебя?» Он снова кивнул. Она размягчила мисвак. Перед ним стоял сосуд с водой, маленький или большой, повествующий сомневался в его размере. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, опускал руки в воду, проводил ими по своему благословенному лицу и говорил: «Нет божества, достойного поклонения, кроме Аллаха. Воистину, смерть сопровождается тяжкими мгновениями». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднял руку и произнес: «Фи Рафик аль-Аля, к высшему другу». После этого он скончался, и его рука опустилась. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорил, что Всевышний Аллах в последний момент предоставил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выбор. Если он пожелает, останется в этом мире, а если пожелает, придет к Аллаху. На что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О мой владыка, теперь я желаю прийти к тебе». И последними словами, с которыми его очищенная душа покинула тело, были «Бир Рафик аль-Аля, к высшему другу». То есть я больше не желаю оставаться в этом мире, я хочу отправиться к своему владыке. Всевышний Аллах даровал ему право выбора, но он предпочел встречу с Всевышним Аллахом, и так он предстал перед ним. О Аллах! Ниспошли благословения Мухаммаду и народу Мухаммада. Благослови и приветствуй их. Поистине, Ты достохвальный и славный. Аминь.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر